Всем привет, дорогие друзья, зрители моего канала, с вами как всегда я, Гиге. Сегодня поиграем в Майнкрафт, сегодня я вам покажу мои постройки. Так, я нахожусь в пещере, которую я строил в прошлом видео, который я никогда не выпущу. Так, механизм даже есть в этой пещере. Так, начнем мы вот с такого вот трактора. Такой вот трактор, в него никак зайти нельзя. Выглядит он сам по себе прикольно. Так, немного сломал. Вот так. Вот так он выглядит. Даже есть труба, которую я опять же сломал. Так, воронка. Так. Вот так выглядит внутри. 3 слоя. Так. Конечно, нифига не видно. Можно построить, допустим, вот так кресло. Чтобы все видели то, что тут можно сидеть. Вот такое вот кресло. Мы отсюда вылетаем и приступаем к следующей постройке. Следующая постройка это у нас вот такой вот цветок. Внутри несколько слоев земли. 4 слоя. Раз, два, три, 4 слоя земли. Тут можно еще вот так накидать. Обырами. Вот. Накидываем, накидываем, накидываем. Главное потом вылететь. Вот мы накидали, вылетаем. Сверху цветок выглядит вот так. Мне нравится постройка, как и трактор. Но это я сделал очень быстро. Трактор я делал очень долго. Потом вот такая вот маленькая палатка с 2 кроватями, 2 сундука больших. Зоны синей шерсти с голубой и заборчик. И самая большая постройка это вот такой вот камин. Так, я тут буду делать. Вот, это мое третье видео на сегодня. Так выглядит камин издалека. В него можно влететь. Тут несколько слоев тоже. Первый, второй и вот третий. Нет, только 2 слоя тут. Вот такой вот огонек. Вот так он выглядит. Мне очень нравится. Светящийся камень я использовал, чтобы ночью было освещение. Такой вот камин. Еще мы сделаем какие-нибудь постройки. Допустим, пчелку. Берем желтую, черную шерсть. Потом берем голубую. Раз, два, три. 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 Делаем на 2. Раз, два. Закрываем. Вот так. Потом сверху слой. Вот так. Так. Сейчас посмотрим, как это выглядит. Так, давайте лучше сделаем вот так. Вот так выглядит наша пчелка. И делаем ей крылышки. Так, вот такая вот маленькая пчелка. Так, еще чем? Так, давайте еще построим дом. Я намерен на этой карте сделать очень много построек разных. Так, берем палету из песчаника. Так, где находится гладкий песчаник, песок и обычный песчаник. Также берем стекло и пока больше ничего. Так, строим его где-то здесь, без разницы. Так, сначала 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 на 10 блоков. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вот так вот. Так.
Скоро будут выходить ролики по 6 роликов в день. Так что ждите. Сейчас это 3-е видео за сегодня. Первое, кто не смотрел, это первое видео на моем канале, обзор сервера Beachland. Ссылку я вроде бы оставил в описании. А если нет, я сейчас после съемки этого видео посмотрю. Если нету, то добавлю. Так, второе видео, это у нас было по Bedwarsу. Кто тоже не смотрел, посмотрите. Так. И вот почти мы доделали 10 на 10 блоков. Так, вот мы сделали. Так. Дальше. Берем гладкий песчаник. Так, отступаем. 1, 2, 3, 4. И тоже тут 1, 2, 3, 4. Получится маленький, но уютный домик. Закладываем пол обычным песчаником. Так, еще вот тут один добавим слой. Чтобы тут оставалось 4, а сзади оставалось 2. Так. Скоро вы узнаете, для чего нам плита из песчаника. Так. Ставим тут стекло. Тут мы закрываем. Так, вот так. Тут нам нужны двери. Любые я поставлю бирюзовые. Вот так. Открываем. Так, продлеваем тут еще на 4, на 3. Так, берем гладкий песчаник. Вот тут делаем на 2. И вот будет у нас такая вот крыша дома. Так, закрываем. И вот так. Вот тут по желанию стекла можете поставить. Я поставлю. Так. Тоже закрываем. И с чайником. Так. Так. Вот такая вот крыша у нас получается сзади. Мы вот так закрываем. Вот так получается. Сейчас я вылечу. И вот такой вот маленький домик. Так. Мы тоже песчаником закрываем. Так. Вот это мы закрываем песчаником. Так, нужна нам теперь лестница. Ставим быстренько лестницу. Вот такой вот 2-й этаж. Сюда можно поставить что угодно. Допустим, я хочу кровать. Вот так поставить. Потом хочу сундуки. Так, это сундук-ловушка. Сундук. Верстак. Печь. Сюда поставил, допустим, сундуки. На первый этаж я поставил 2 печки и 1 верстак. Вот такой вот получился у нас маленький домик. А всем спасибо за просмотр. С вами был Еге. До новых встреч. Пока-пока.